Всем привет! Сегодня я хочу показать вам один объект. Район называется Кичишмелик. Это вторичное жилье. Квартира находится на последнем этаже пятиэтажного дома. Здесь 95 квадратных метров, две отдельные небольшие спальни и очень просторная кухня-гостиная. Дому больше 15 лет. Здесь нет лифта, но об этом тут же забываешь, когда видишь этот вид из окна. Стоимость квартиры всего $89 000.